Друзья, всем привет! Смотрите, у нас снова пошел снег. А то, вы знаете, он практически весь растаял. И вот так вот. Это, кстати, сентябринки мои. А это маленький кедр. Тоже укрывается снегом. Класс! Вы знаете, сейчас тепло, всего лишь -4. И такие мысли закрадываются. Вот была бы вся зима такая. Ну, пускай до -10. И все. Так нет же, друзья, если будет такая зима теплая, мы останемся без снабжения. Навигация уже закрыта. Обь уже тоже во льду. Снабжения у нас нет. Начинается мертвый сезон. А я, как обычно, на даче. И кошечка вышла на улицу погулять. Нравится ей? Или не нравится? Китька, пойдем домой. Сейчас включила стабилизацию с другим фонариком. Навесным, так скажем. Не с телефона. Китька. Кс-кс-кс-кс. Китюха. Друзья, типично городская кошка. Жила в Тюмени. Жила в квартире 9 лет. А теперь год у нас на даче. Нравится ей вообще. Видите, друзья, какая метель. Даже капельки попали на камеру, смотрите. Это капелька. И Барсик ходит уже весь в снегу. Вот, друзья, представьте, вот эти дорожки, они были уже открыты. Оба, банда. Мы пойдем поближе. Где они? А, вот, Китька. Ты сюда собралась? Ну, говорит, да. Пошла в разведку. Не ровен час мышей начнет ловить. Хотя она их ни разу в жизни не видела. Вот здесь лучше. Вот, смотрите, какой ливневый снег. Я ваша Снегурочка. Видите? А слышно, интересно мне, как снег скрипит? Надеюсь, слышно. Ну что ж, друзья, спасибо всем за просмотр. Мы снова в зиме. Желаю всем всего самого хорошего, доброго. Всем пока-пока.